Кто с нами и выказывают свои враждебные видения ки еще не завершившись. Ну, я хочу сказать о Александрии хорошая команда. Мы хорошо ее изучали, смотрели последние игры, которые она провела начиная и с Зарёй, и с Волынью, и с Карпатами. Команда заслуживает уважения. К сожалению, так как сегодня Ворскла играла первый тайм, так играть нельзя. Мы сделали в перерывы, коррективы. И во втором тайме прибавили в скорости, прибавили в агрессии, начали появляться моменты, начали играть вперед и в итоге забили мяч. Могли удвоить, могли выиграть эту игру, также могли пропустить, но второй тайм два разных тайма, первый и второй. Очень я недоволен первым таймом. Полупешком на поле ходить нельзя. Есть претензии к некоторым ребятам, мы детально их разберем, сделаем замечания э, и внутри э, сделаем выводы. Э, а так боевая ничья, наверное, э, заслуженный результат. Шагаем дальше. Дякую, потому что запитания есть, Немає запитаний. Спасибо.